голодание небольшое. Сейчас он пополнит. Что перед тем, как после того, как я покурил, я нюхаю табак. Покурить я покурил, а занюхать табак я забыл. И сейчас я, походу, буду чихать, как сука. Так ты носом кури. Блин, а он жгет, сука. Кстати, в том доме марихуана росла. Каждый извращается по-своему. Ебать. Даже не чихнул. Один в стакан кончает, другой через трубочку табак втягивает. Там солома, а не табак. Это табак. Это обычный табак, вот он. Который и мне покупают. Ты бы хоть ее измельчил. Блядь! А потом бы занюхнул. Кто тебе такое задание дал? Алина? Нет. Ах вы. Норм, норм, а будь здоров, блядь. Ауа, пошло добро. Обчхуй. Спасибо. Ты сейчас крикнул ахуй. Ну что, вечер чехотки открыт. Из жженого носа. Нормас. Забиваешь нос и трубку как раз. Ловите наркомана. Да не, мне что-то даже курить перехотелось. Кстати, да, я ведь госнаркоконтроль. Ага. Много у вас таких. Из-под снега еще не оттаяло. Чихай. А где эта парочка сегодня? Не веришь? Покажи-ка. Джоку покажи еще раз. Да чихать-то я чихаю. Не знаю. Ты вообще о ком это? Это кто? Гуляш с Настей. Да, ты все равно Диме прикалывался. Я ж забыл, блин. Ахахахах.